Ну что, ребятки, снова здорово. Идем на Питер. Такие у нас красоты здесь пока что. Ну, пока я еще в Егорьевске. Вот. Сейчас, ну, я уже сказал, мы едем на Питер. Рус, как всегда, знает. Я только поехал ремонтировать свою машину, только ее разобрал. Он звонит: Макс, сегодня нужно в Питер ехать. Вот. Говорит, там поспи, говорит, 2 часика, потом, говорит, можешь ехать. Я, ну нафиг. Лучше сейчас, вот в такое вот светлое время, пока ехать, пока можно ехать. Ну, по-хорошему, километров бы 300 хотя бы пройти, да. Нам 900 нужно проехать. Хотя бы километров 300 пройти. А лучше 400, ну пока спать не захочется. Потом, соответственно, остановиться, где-нибудь поспать. Но я предполагаю, хотелось бы, конечно, сейчас где-нибудь туда, за дверь уже уехать. И там уже за дверью где-нибудь под, ну, Великий Новгород, это там уже, считай, вообще расстояние. Ну, вот где-то вот в Вышнем Волочке, наверное, вот там вот где-нибудь нужно бы допереть до туда как-нибудь. Вот. И потом уже можно будет завтра, ну, лечь поспать, там не знаю сколько. И с утра, когда рассветет, начнет расцветать, опять же, по светлому уже ехать. Потому что полностью в темноту ехать по питерской дороге вообще не кайф. Это, ну это дурость, это глупость и так далее. То есть, ну, вообще не камильфо. Вот такие вот дела, ребят. Ну, на Весте что я делал? Я эти вставлял обратно. Поролон вот этот долбанный в подкрылке. У меня там провернулся, значит, один левый, как он называется? Ну, вот этот, пластиковая втулочка, вот эта вот, куда саморез вкручивается, чтобы подкрылок поддержать, да? Она провернулась, пришлось ее срезать, новые купил, соответственно же новые не лезут, потому что они немножко не такие, блядь, туда-сюда, ё-моё, и так далее. И вот я лично раньше не замечал, думал, для чего они-то этот поролон, блядь, засунули? А теперь понял. Оказывается, они поролон туда засунули, ну там, во-первых, грязь образуется, но грязь, она из-за чего там образуется? Потому что там вроде бы все нормально, от колес ничего не летит, а там летит все сбоку. То есть вот в нижней секции между вот этой хуёвинкой, которая типа брызговик, да, и чуть выше на саморез один. Там вот расстояние есть, но там, не знаю, может быть у меня такой косяк. Но я думаю, что это у всех, потому что поролон он у всех так. Почему-то они его вот именно таким образом натягивают, что там образуется щель. То есть по всему периметру, по всей арке ровно, а именно там он натянут получается. Там образуется щель, соответственно, куда с превеликим удовольствием залетает нахрен вся грязь. Собственно, из-за чего мне приходится их снимать, оттуда вычищать грязь и так далее. Вот. Но я сейчас надеюсь, там гораздо еще будем оборудовать, и я все-таки доберусь до туда, то что, скорее всего, буду снимать крыло, продую там все это дело, антикором сделать по-нормальному и просверлить отверстия таким образом, чтобы они вот именно под крылок вот, ну, отлично прилегал. А там уже будет видно. Вот. Короче, ребят, стал я перед Якином Дулева. Честно сказать, не ожидал такого. Но что-то уже почти темно. И пока до конца не стемнело, пойду я колеса протяну. Потому что тормоза сегодня меняли, надо колесики протянуть. Вот. Так, сейчас пойдем тянуть колеса. I can't get no sleep.
ладно, ребят, поедем дальше. Кстати говоря, с улицы намного светлее, чем из кабины. Вот. Ну так, в принципе, протянули. Я думаю, километров через 50 можно будет еще раз подтянуть. Вот. Ну, на каждом колесе, может, по гайке одной и еще протянулось немножечко. Вот. А так, в принципе, нормально. Ну, я говорю, думаю, можно будет еще тормознуть километров через 50. Попробовать еще раз подтянуть. Да, что-то насчет этого-то, потому что я сегодня до Твери доеду, я что-то, наверное, погорячился. Потому что время 7:30 уже. Я вообще в 6 хотел выехать, а получилось только вот в 7. Вот полчаса я иду, уже, считайте, темнеет. Сейчас вообще темно будет. Да. Не получается умело распланировать время. Сейчас как раз где-нибудь за Орехово, я думаю, встанем, можно будет пробовать подтянуть. Заодно я в навигаторе вбил, там где-то должна быть колонка водонапорная. Воды набрать, а то у меня только там литра 3, наверное, осталось воды с собой. Вот. Набрать водички, чтобы с полным баком ехать, так сказать. И поедем дальше. Ребят, вот здесь, кстати говоря, при выезде с Орехово-Зуево в сторону М7 есть очень хороший автомагазин. Там и газелевские очень много газелевских запчастей, на Next, на обычную газель, на грузовую технику там тоже всякой всячины есть. То есть это вот при выезде с Орехово-Зуево, это вот Лада-центр, и вон, не видите, запчасти для грузовиков. Ну, в принципе, здесь можно и на фуре заехать при большом желании, как бы место здесь позволяет. Вот, газ-детали вот эти, и запчасти для тракторов здесь же есть. Тоже там, ну, да, всякой всячины можно понайти. То есть, ну, для меня это довольно-таки хороший магазин. А дальше будет шелловская заправка. И дальше мы уже будем, соответственно, выходить на М7. Вот такие вот делишки. Вот. Новый поворот. Ядрить твою налево, блядь. Ребят, вы смотрите, что нахуй происходит, а? У меня дядька с Твери едет сюда домой. Это вот с Твери такой циклон. Я все, с Орехова вышел, еду дальше по 108 туда, в сторону Дмитрова, блядь. Посмотрите, ребят, что началось, а? Опанца, блядь, все, пизда, дорогу нахуй не видно. Ну я-то ладно, я вот сейчас, дай бог, где-нибудь, наверное, до Дмитрова он будет. И я его пройду. Блять, я вообще, да, чисто ориентируюсь вот по полосе, по полоскам слева, по пунктиру, блядь, и по полосе справа. И еду 60, все, я больше ни хера не вижу. Что у нас, туманки? Бесполезно от этих туманок. Да, это весело.
get some rest. Yo, where's my cess? I confess I burned the hole in your mattress. Yes, yes, it was me. I plead guilty, and at the count of 3, I pulled back my duvet and make my way to the refrigerator. One dry potato inside, no lie, not even bread. Jam when the light above my head went bam. I can't sleep, something's all over me, greasy. Insomnia, please release me and let me dream about making mad love on the heath, tearing off tights with my teeth. But there's no relief, I'm wide awake and in my kitchen. It's black and I'm lonely. Oh, if I could only get some sleep. Creaky noises make my skin creep. I need to get some sleep. I can't get no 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 sleep. I only smoke. I only smoke. I only smoke. Ну что, ребят, я как и говорил, загрузимся, ой, точнее это, загрузимся. До Твери доедем, я тогда включусь. До Твери мы доехали, подзаправились немножко на Шелловской заправке. Вот. Едем дальше. Вот самое прикольное, это вот сейчас я на бипишной заправке, я там в туалет зашел, потому что на Шелловской что-то опять ремонты какие-то они там затеяли. Вот здесь вот бипишные заправки вот на трассе, вот эти вот большие, вот в Твери, там вот еще, если они мне вот чем нравятся, у них много туалетов, здесь даже есть стиральная машинка, можно постираться. И очень большие парковки, очень большие. Вот это мне нравится. А в самой Москве они довольно-таки маленькие. Вот. И что еще хотел сказать, я вот на 10-ку вышел, ну уже считай, в Твери вот у нас сейчас с правой стороны остается. Вот. Мы по М10 двигаемся дальше. Вот я по 108 пока ехал, блядь, так спать охота было. Я там под Дмитровым тоже на Шелловской вздремнул часочек. Вот, но я говорю, едешь, спать охота. Потому что там, дорога она темная, по одной полоске всего лишь идет, да, 108, бетонка. Ну и 107 почти такая же. Вышел сюда на 10-ку. Все. Спать неохота. А плюс еще едешь, ютубчик смотришь, вообще идеал. Вот. Но вот сейчас мы эту Тверь проедем, да, сейчас опять начнется у нас типа бетонки, полосы начнут сужаться к этому, к Вышнему Волочку и к Великому Новгороду. И вот там сейчас опять, там, во-первых, сейчас дорога будет убитая, а во-вторых, тоже там темно, и вот будет охота спать. Но, в принципе, с другой стороны, я думаю, пока я сейчас до туда доеду, будет часа 4, начнет где-то уже, расцветать, и уже ехать будет поприятнее. Рус сказал, конечно, чтобы я приехал где-то с утра, но с утра я вряд ли приеду. У меня навигатор уже показывает часов 10. А если мне еще где-то спать захочется, а плюс там еще пробки, да я то только в обед, блядь, приеду.
И почему-то у меня такая чуйка, что выгружаться я завтра буду, но выгружусь не полностью и буду ночевать в Питере. С одной стороны, это хорошо, что я отосплюсь, а с другой стороны, не очень, потому что у меня что-то начал шалить аккумулятор автомобильный, который под капотом стоит. То есть вебасту включаешь на час, и все, машина может уже не запуститься. А с учетом того, что я везу в цветы в Питер, и у меня задняя печка и салонная печка будут работать от второго аккумулятора, но второй-то на 60 ампер, а под капотом на 90 стоит, или 95 даже. 90, по-моему. Вот. И получается такая фигня, что если у меня под капотом сядет, и этот будет подсаженный печками, то машину я хрен запущу. То есть придется от кого-то прикуриваться. И плюс ко всему этому, если, не дай бог, сядет аккумулятор под сиденьем, ну, второй, получается, аккумулятор, то печка у меня сзади выключится, а она таки довольно-таки многожрущая, так скажем. Вот. И если эта печка выключится, то цветочки могут померзнуть. А это будет хреново. Ну ладно, там посмотрим, что будет.